коробок. Мы их насобирали. Коробки у нас с подарком. Вот, как вы видите, у нас голая стена. И мы хотели бы ее как-нибудь облагородить. Вот. Поэтому решили, посмотрели много фотографий, много роликов и решили сделать камин. Очаг дома, да, обновить немножко. У нас канун Нового года. Вот, поэтому немножко обновить. Итак, у нас здесь есть, мы уже немножко подобрали, значит, 7-8 коробок. Примерно я там приложила это все, да. Вот. Возможно, так вот с этой ступенькой и сделаем, да? Вот. Поэтому вот так вот это будет выглядеть. Пока вот так вот. Итак, начинаем мы. У меня есть скотч. Пока начинаем это склеивать скотчем. Все коробочки склеиваем скотчем. Так. Все мы выровняли, все измерили и склеиваем. Так, дорогие друзья, вот такая вот конструкция у нас получилась. Вот, как бы примерно, да, прикинули стенки. Я думаю, в принципе, лучше, да, стоят. Итак, теперь каркас мы сделали, каркас склеили, и мы будем его облагораживать. Ватманом. Стой, вот сейчас. Придешь, ты скажешь, ватманом я захватила? Ватманом. Теперь мы будем оборачивать ватманом. Красоту нашу такую. С чего начинать? Значит, всю конструкцию мы обернем ватманом, также клеем, и потом посмотрим то, что получится. Иди вот здесь потом. Итак, значит, вот так вот у нас получается. Мы это все выравниваем. Все это выравниваем. Аккуратно все загибаем. Вот. Чтобы у нас получилось. По крайней мере, постараемся, чтобы получилось поровнее. Так, вот. И продолжаем.
продолжаем. Итак, у нас здесь появилось один помощник, вторая помощница. Вот, что у нас получается. На красоту похоже. Во время всего лишь сидим полчаса. Надеюсь, в то время еще часик и закончить. А я пока рассмотрю. Так, мы решили не учиться, не вырезать цветные Вот такая у нас бумага. Мы купили обои обычные и сейчас обклеиваем обоями. Вот. Основную часть мы закончили. Основная часть Основную часть мы закончили. Вот наш Да. Вот такой вот у нас получается конечек. И сейчас мы будем обклеивать его. Такой вот, да? А как у нас получится, мы посмотрим после рекламной паузы. Такая у нас красота получается. Вот такая красота у нас получается. Смотрите.
да, елочка. Мы ее поставим в центр, чтобы было видно. Дальше я возьму мишуру и будем закруглять. Я повесила гирлянду. Дальше у меня есть вот такие вот фонарики. Вот так вот я их ставлю. Расставить фонарики. Так, что у нас еще есть? Вот такую же гирлянду пока положу вместо огня. Вот. Пока это вместо огня. Вот. Ну, я думаю, что сильно нагромождать мы не будем наш каминчик, чтобы не переусердствовать. Поэтому сейчас я выключу свет. И, возможно, будет вот так вот у нас новогоднюю ночь. Может, придумаем что-то еще. Может, я придумаю что-то еще в наш камин, чтобы посвятить. На этом мы закончили наш камин новогодний для встречи Нового года очаг. Да? Надеюсь, вам что-то пригодится, наши советы. Подписывайтесь на мой канал. И с наступающим новым 2016 годом. Всем пока!